Галоўны дзень у жыцці горада Крычаў святкаваў 875-й дзень нараджэння. Круглую дату крычаўляне адзначылі танцамі, спевамі і віншаваннямі. Усё гэта стварыла сапраўдную атмасферу свята, у якой апынуліся і нашы карэспандэнты. Один из самых старожитных городов Беларуси, Крычаў, святкуя свое 875 годе. У першиню Крычаў сгадывается у 1136 годе, а вось даты нараджения обрали менавіта 30 вересня. У гэты день, 68 годов тому, Крычаў был вызволены от немецких захопников. В нашем городе сегодня собралось множество гостей. Мастера, Украина, Россия, Могилевская область, Витебская область, Минская область. Приехали поздравить наши соседние восточный район. Это Климовичский, Чериковский, Чаусский районы. Подворки от агроградков закликали гостей. Одни песнями и скоками под гармоник, иншие шашлыком и танными ценами на сельгазпродукцию. Люди у нас хорошие и танцуют, и поют, и пляшут, вы сами видели как. Вот, шашлыки есть, плов будет, шурпа будет. Юные мастаки Крычаўшчыны, навучэнцы мясцовой мастацкой школы, разгарнули выставу своих работ и непосредственно на место народных гуляний створали новые шедевры. Народные майстры из России, Украины и разных кутков Беларуси так само привезли у Крычаў свои работы. Кошики из лозы, керамичные свистелки, поделки с древа, шмат чего можно было набыть у майстров. День города у нас проходит уже давно, стал традиционным. Мы все время со дня вот основания студии участвуем в этом празднике. Я поздравляю свой город с праздником, с днем рождения. Я горжусь, что родилась в этом городе. За последние годы наш город очень преобразовался, стал краше. И желаю своему городу дальнейшего процветания. Мне все нравится. Очень хорошо. Наш город очень хороший. Организация праздника необычная. В этом году такое весело, интересно. Красочное представление разное. С самого ранку до позднего вечера не стихала музыка на головной сцене свята города. Спочатку выступали творчие коллективы не только самого Крычаў, але и соседей. У вечера отбылась дискотека 80-х, а завершилась свята выступлением белорусских зорок. Роман Коткин, Андрей Чорный, Новин регион.